Вот такой, смотри, видишь, получается дом. Вот это вход. Вот это 3 столба. Это 1 этаж, да. Вот типа там был. С 2 входами. Здесь комната, здесь маленькие. Это большая. Короче, хочу показать, что вот эти вот стенки, которые вот так вот вдоль идут. Вот эти вот. Одних усилений я сейчас покажу, какие. Вот под эти стенки, которые вдоль, понял? Не вот под эти, которые вот так вот будут. А вот именно под вот эти вот. Видишь, как получается. Вот это вход. И дальше погнали. Вот эти стенки, смотри. Лаги вот так вот вдоль, понял? А перемычки вот так вот поперек. Видишь? Под фанеру, короче, под пересечение фанеры. И вот те перемычки, которые под стеной вот они, смотри. Вот раз перемычка. Вот еще перемычка. Эти перемычки, смотри. Если вот на этот блок попадает на балку, понял? Вниз вот этой доски, то ее можно просто гвоздями крепить. А если она вот так вот висит, понял? Вот так вот, ничего не крепится, и на ней стена будет стоять, то под них нужно делать стаканы. Типа подвес бруса, что ли, называется. Я попозже сделал, когда купят у нас. Так, это люк у нас получается. Второй люк. Ну, один, второй. Под эту стену, под общую, вот эти делаем, понял, блоки в эту сторону, а под эту стену, под вот эту, мы вот такую делаем шляпу. Вот тут, допустим, не через 15, через 16 центр был, понял, чтобы фанеру можно было завязать, прикрутить нормально. Так, что еще? Вот смотри, фонарь вот на такой клеточек ящик. Вот на такой выбрали. Тоже нормально. Нужна консистенция. Фонарь у нас. Чирик. Здесь кипятить сразу положи. Сейчас фонарь накрою. Потом не подлить, понял. С этой стороны нужно не подлить, понял. Сразу не подлить. Тут нужно положить. Да. И потом сразу доложу фонарь. Понял. Здесь можно будет. Даже в последнюю очередь здесь можно будет. Ну все, вот так вот получается. Вот так вот себе получится стоять, ровно. Передаст. Бугров нет, явно нет. Все, нам больше не надо ничего. Сцена готова. Смотри, вот эти вот блоки, понял? Вот эти вот. Они 1/5 стоят на этом, на фундаменте, да? А другую пятку нужно крепить, она висит, потому что, понял, ее нужно саморезами крепить. Чтобы на вязочку. На вязочку. Чтобы ничего не скрипело. Да. Вроде все рассказал, нет. Еще фонарь стелить, короче, понял. 18-ю, понял, можно 20-ю постелить, еще 18-ю. Все, вот так вот получается. Это вот получается, смотри, что, знаешь, что? Капитовый каркас пола. Понял, смотри, фиксированно, с доски сделано. Вот половина здесь этих
половина сочинений скручена, понял, на саморезы. Потому что доску уже, за которую поведет, я уже, ну, в изделии поведет по минимуму, понял, ну, не сильно. Ладно. Никуда сильно не загнется, понял. Вот так вот, чуть-чуть. Пару дней пол снизу сделаем. Люки не забудь поставить. Можно стену поднимать. Да и погода такая же прекрасная вообще. Ни единого облачка. Вообще огонь. Потом самолет летит. Ладно, подгоняем вниз, блядь. Вот доложил фонарь. Смотри, как получилось. Ряд кинул. Видишь? Саморезы не прокрутила. Этот кусочек потом доложу. Ну. Получается. Огонь. Главный инспектор. А? Главный инспектор. Добро даешь? А? Даешь добро? А. Скажи добро. Добро нет. Добро? А? Ау. Точно? Да? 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 Ау.
Второй слой готов. Вот еще один ряд запилили. Чик-чирик. Так получается. Смотри, вот этот карман, да, его нужно сразу вот скрывать, вот этот, чтобы потом фонаря по нему пойдет, понял? Вот, я уже начал. Этот карман полностью, потому что потом не подлезть, понял? Так вот, чик-чирик, чик-чирик, чик-чирик. Так, этот карман, потом вот это тоже боковой, круговой, и это тоже заложено, понял? Вот так. Еще один слой зафигачили. Смотри. Приклеить, приклеить. Больше сил нет сегодня. Так вот получается. Геометрия у фонаря, короче, да как улитки, понял? Такие вот могут быть, короче, эти гэпы. Это нормально, понял? Ничего страшного. Такие вот могут быть, понял? Это не тоже ничего страшного. Ни на что не влияет. Все, на сегодня все. Завтра продолжим. Если дождик не помешает. Так точно, блядь. Прикольно, да, кукушка кричит. Ты громко. Смотри, вот эти вот подвесы обязательно крепить хотя бы как минимум на 4 болта, здесь один. А вот эти дырки, понял, для чего? Это чтобы если у тебя гвозди, понял, гвоздями фигачить. Вот гвоздями нужно в каждую дырку, а саморезами можно так. Там по 4, понял, фигачить в сторону. Здесь один. Получается у тебя и с той стороны, также и здесь. Также получается 10 саморезов на один подвес примерно, понял? Это вот они идут там, где стена идет, понял? Здесь также, понял? Саморезами лучше этим укрутить. Желтым. Я даже желтым составить. Смотри, вот те перемычки, которые идут на брус, ну, вот такой опираются, их не нужно опирать на опору бруса, то есть он уже есть жесткость у него, понял? Вот этих. Так. А вот эти вот крайние, они под стенку идут, то есть тут угол стенки получается. Их лучше крепить на такие вздоховые саморезы, понял? На вот такие вот с большой этой битой. Вот такие вот, короче, понял? Вот так вот. Вот стена пойдет здесь, понял? Вот эта стена, короче. Она вот так вот пойдет туда. Кукушомба какая, да? Так и получается, короче. Птички всякие разные, да, смотри.
И такая, и такая, и такая, и такая. Даже музыку можно не слушать, понял? Особенно с утра они, короче, такие яркие, понял? Эти птички. Часа в 4 начинают чирикать. Ладно, все, погнали. Еще один ряд. Что получается? Смотри, доделали. Фанеру, короче, достигли. Сегодня будем стены делать. Пацаны шишку обрабатывали, понял? Для этого. Чтобы дождем, короче, не побить. Он с ладно не поступает. Например. Надо перевернуть. Госпожа глубокая. Здесь надо. Ладно. Так. Здесь тоже не работали. Здесь обработка полочки. Здесь не обработка. Привыкли. Таким углом мы работали. Даже не разбавляли, или разбавляли. Даже не разбавляли. Не разбавляли. Живая.
получилось, короче, понял. Смотри, фонарик, короче, можно на пол стелить, понял. Если ты под крышей каркас собираешь быстро, понял, ну месяца максимум 1,5-2. Если будет дольше, то фонарь спучится. Ну, она и так спучится немножко. Но это легко убирается, понял. В то место, где она вспучивается, снимается тот слой, понял. Обрабатывается каким-нибудь праймером, сцеплением каким-нибудь. И на этот отсутствие слоя наливаешь этот какой-нибудь бетоноконтакт или бетоноконтакт, жидкий пол какой-нибудь в миллиметр или сколько там слоев вот открутилось, отслоилось. Понял? То есть даже спущенную фонарь, то есть, ну, короче, смотри. Вот то, что это делается, понял, вот так вот полы, это для чего делается? Это отсутствие скрипа вообще, понял? То есть клей плюс... О чем? Вот такой клей, понял? Или вот такой, короче. Они в целом одинаковые. Но только такими, короче, линейками клеев, вот Tight и Bond. Надо пользоваться, понял, при монтаже дерева к дереву, при женитьбе. Вот. Сегодня стены будем собирать. Ну, короче, смотри, про фанеру. Что дальше? Вот если таким клеем склеить, понял, то уже скрипов не будет вообще, понял? Вообще. И вибрация будет тоже минимальная, и отсутствие вообще шумов, и полностью вибрации будет в том случае, если ты ковролином или каким-то мягким сворсом материалом постелишь сверху этой фанеры, и у тебя вообще стук исчезнет. То есть, ну, большинство каркасных домов канадских и в Америке сделано именно так, понял? Не какой-то шпунтованной доской, не потом фанерой клеится, кладется, крутится, а сразу наделается сцена вот такая, понял? И на эту сцену, короче, собирается потом стена. Все люки заранее, это можно позже прорезать. А можно вообще люки прорезать потом в любой момент, понял? Когда мебель уже будет просто. Смотри. Захотел люк здесь, допустим, сделать. Понял? Здесь, допустим, видишь, вот лага идет, понял? И вот эти вот саморезы выкрутил. Сюда перемычки поставил, внутрь и вырезал это все. Ну, друга по совместительству. Сначала вырезал, потом перемычки поставил. И также вот эти люки можно закрыть, понял, запечатать полностью. То есть их просто можно полностью закрутить. Также саморезами закручиваешь, и все, и у тебя люка здесь нет, просто ковер постелил, и все. Вот так можно сделать. Так. Вообще, если фанеру чистую взять, понял, без этих, без сучков, там, без всяких дырок, понял, нормально, то она может быть и финишной, понял. То есть, если сделать и потом построить под крышу, не роняя на нее тяжелые кувалды, там, то она будет финишным покрытием. Это будет как, не знаю, в стиле лофт, понял, то фанера под ногами будет. Сейчас пацаны лаком покрыли, понял, ей вообще ничего не будет. А тут пацаны вообще прошли, по-моему, даже этим. Между швов еще залили лак. То есть они вообще испугались сильно дождей. Ну, короче, вот так вот. То есть фанера по любасу стелится. Даже может быть с утеплителем, понял. Она будет протекать, конечно, не подводная лодка, понял, чтобы там это не промокала ни капли. Но это не страшно, понял. Потом утеплитель высохнет, пленку прорезаешь, утеплитель высыхает. И ты эту прорезь потом, в эту прорезь потом, короче, руку засовываешь, смотришь, утеплитель сухой или не сухой, через 2 недели стал. Через 2 недели сухой, через 10 дней он сухой станет, если ты дома тепло дашь. И потом этот шов просто заклеиваешь скотчем хорошим. И все у тебя. Болезнь вылечилась. Смотри, еще что. Купил эти наколенники. Такие нормальные, короче, понял, тут гель. Внутри. Значит, что это за херня, короче? А тут если коленка маленькая, понял? Коленка маленькая, ты, короче, засовываешь сюда фирму.
коленку пришает. Короче, развел эту звезду. Вот так и делаешь. Это вот фигня нормальная. Такая, ну, такая типа АБС пластмассы, что ли. Блин, что ли пучек, видишь, как мало, короче. Все большая, короче, липучка. Настоящий, за 4 косаря, блин. За 5. 4 с чем-то. Такая хрень, короче. Нормально, блин. Пока держится. Вот смотри, доску сейчас проверим, которая 10 дней лежала. Через прокладку, понял? Ой, с опилкой. Смотри. Вот, на срезах, понял. Я уже потыкал тут. Вот, короче, смотри, на левую шкалу. 15. 14. Где ты прыгнул? Тихо, тихо. Спускайся. 14. 14. 14. 14. И доска пролежала 10 дней в такой упаковке. Эти хвосты не резаные, еще сушат. Они вообще на 13 минут красят сюда. 12. 14. Вот и все, понял, доска сухая. 12,5 рублей куб. Сухая доска через 10 дней, понял, лежала и все. Так, это кто он? Кто тут у нас ел? Ну-ка покажи зубы. Ну-ка покажи. Ну-ка покажи. Все, доска сухая, понял. Это, короче, дача, это прибор для шкалы, понял, для цветов по дому. Вот в доме, конечно, рисунок. Тут делаешь. Короче, это для плотников надо шоу. Это для этого, для обывателя. Я сейчас стену делать не успею, дождик идет. Так вот. Задуло, понял? По-ленински. Завтра дождик целый день, ну ладно. Вот так вот получилось, короче.